Сегодня у вас есть одно очень крутое упражнение, которое в свое время перевернуло мое мышление. Завтра ты получишь ценность, ты начнешь ценить тот ресурс, который пока ты недооценивал, либо пренебрегал им. Завтра ты получишь то, о чем мечтает очень много взрослых людей. Ты получишь время. Время? Насколько оно ценно? Время. Вот этот фактор. Время. 3 плюс, которые ты получишь, сделав это упражнение. Первое. Завтра к вечеру ты получишь наглядный список того, что ты сделал за день. Реально твою результативность. Ты реально оценишь. Об этом никто не знает, будешь знать только ты. Второе, что ты получишь, сделав это упражнение. К вечеру ты разгонишься, у тебя будет желание сделать что-то, сделать, успеть сделать. Это очень крутое энергетическое состояние. Я тебе думаю, ты ни капельки не пожалеешь, а будешь только неблагодарен от этого. Третье. Как еще эффективно это упражнение именно на том чувстве, когда ты что-то теряешь. Оно всегда более запоминается. У меня первый раз, когда делал это упражнение, у меня будильник позвонил в 14:00, и я себя поймал на той мысли, что я за полчаса ничего не успел сделать. Полчаса из моей жизни прошло. Я хочу, чтобы ты сейчас начал ценить свое время, чтобы ты начал делать прямо сегодня, завтра, но ни в коем случае не на пенсии. Я хочу, чтобы ты ценил свои ресурсы прямо с сегодняшнего момента. Смотрите, упражнение называется «Будильник». Смысл в чем? В том, что на телефоне твоем будет играть каждые полчаса будильник на протяжении всего дня. И ты будешь отписываться, что ты сделал за 30 минут своей жизни. Окей? Готов? Смотри, давай сейчас прямо с тобой начнем готовиться. Нам нужно, что для этого нужно? Либо первый телефон, на котором можно будет записывать заметки, да? И второй, либо телефон с будильником, плюс бумага с ручкой. Окей? Готов? Если ты сейчас сомневаешься, ты скажешь, что это упражнение, оно 100% эффективно, оно реально полезное, оно интересное. Потому что у меня было, что упражнения, которые ты делаешь, не всегда дают, не всегда хочешь делать их еще раз. Вот это, наверное, одно из немногих упражнений, которые мне хотел сделать еще раз. Вот. Прямо сейчас ты достаешь свой телефон, я достаю с тобой вместе телефон. Мы с тобой сейчас открываем будильник. Ставишь будильник на то время, в которое ты встаешь обычно. Если я встаю в 6, я ставлю будильник на 6. Если встаешь обычно в 7, 8, 9, ставишь на то время, в которое ты встаешь обычно. Прямо сейчас. Если не успеваешь, ставь в паузу. Но ты это делаешь прямо сейчас. Я не спеша это тоже делаю, чтобы ты успел за мной. Будильник. Ставлю его на 6. Еще раз, ты ставишь настолько, во сколько ты встаешь обычно. Ставлю функцию «Отложить на 30 минут». То есть у меня играет будильник в 6, я нажимаю кнопку «Отложить». И в настройках ставлю «Отложить», да, 30 минут. Вот. И еще в кармане, да, бумага с ручкой. Мне, например, телефон позволяет сделать заметки прямо тут, да. Вот. Смотри, завтра начинается твой день. Хорошо, примерно мне. В 6:00 звонит мой будильник. Я просыпаюсь, нажимаю кнопку «Отложить». Занимаюсь своими делами. В 6:30 играет будильник. Я нажимаю опять «Отложить». Открываю заметку. Прямо с тобой сейчас это делаю, чтобы тебе было более доступно. В заметке я пишу 6:30, да? 6:30. То есть, соответственно, с 6 до 6:30 подразумевается этот период. Что я сделал? Я умылся, пошел на пробежку. Соответственно, убираю. В 7:00 мне опять звонит будильник. Я его опять делал «Отложить». Пишу 7:00, утренний душ, завтрак
такое. И так на протяжении всего дня. К вечеру я скажу, что ты сразу за первые 2 часа не получишь результат. Сделай, пожалуйста, весь день. Я тебе обещаю, что ты не пожалеешь, это точно. А во-вторых, ты увидишь эту картинку. Реальность, к примеру, представьте то, что я на протяжении всего своего дня, все, что я и делал, это умывался, пробежка, душ, еда. Представьте так весь день. Да? Я либо стал спортсменом, либо я не заработал бы денег. Окей, твоя картинка подскажет тебе, к чему ближе становишься ты. Готов? Нормально? На старт. Внимание. Марш. С вами был Сергей Смалов. И до скорых встреч, друзья, на следующих видеоуроках.